Додаєш, воно глохне, трішки його відкрути. Понял. Ну, скоріше всього, нічого не треба буде. Понял. Ну, по-хорошому треба оставати, ждати, щоб постило, ще раз пробувати. Короче, занимаемся ремонтом электро-бензоинструментов, в том числе садовой техники, газонокосилок, бензотриммеров, бензопил, бензиновых генераторов, дизельных генераторов. Находимся Петропавловская Борщаговка, телефон, адрес в шапке профиля. Привозите, кто не может привезти, отправляйте новой почтой. Обратная доставка бесплатно за счет легкого повернення. Всем добра!